В минувшее воскресенье на трассе спортивной базы «Метелица» прошли заезды открытого городского первенства по велогонкам в классах BMX и маунтинбайк. Вместе с болельщиками за велобаталиями наблюдал Аркадий Ефимович. На старт открытого первенства Бердска вышли 110 велоспортсменов в возрастных категориях от 2003 до 2014 года рождения. Для младшей группы дистанция заезда составляла 3 километра. Старшие ребята на маунтинбайках выясняли, кто быстрее на дистанции 8 километров. Младшие ребята стартовали у нас на велосипедах BMX, а старшие ребята на уже гоночных велосипедах МТБ стартовали. То есть так, которые по бездорожью. Бердск представлен воспитанниками спортивной школы «Авангард». Их здесь более 50 человек. Для участия в открытом первенстве в наш город прибыли спортсмены из разных спортивных школ Новосибирска и Оби. Гости отмечают, что таких трасс, как в Бердской Метелице, в области немного. Первый раз на таких соревнованиях именно. У меня молодые ребята, 12-14 год. Попробовали, понравилось, будем ездить, участвовать. Очень хорошо все. Ваши ребята успешно сегодня выступили? Сегодня неплохо проехали, 1-3 место. Я считаю, достойно. Погода в день соревнований была капризна и переменчива. Солнечное небо сменялось резкими порывами ветра и моросящим дождем. Но погодные контрасты на спортивном настроении участников не отразились. Прошел нормально, старался держаться ближе к лидерам, но не получилось. Приехал четвертым, хотелось попасть в тройку, не удалось. На великах кататься – это мое любимое занятие. Бердчане выступали успешно, достойно поддерживая статус хозяев соревнований. Практически в каждой из возрастных категорий наши спортсмены попали в тройку призеров. У меня была группа поддержки, и я на старте просто вырвался. Мне было видно, что за меня болеют, и я не боялся. Мама и по совместительству один из тренеров победителя говорит, что основа побед все-таки в регулярных занятиях. Благодаря своим усилиям, железной воле к победе, каждодневные тренировки у него по 3-4 часа. Он сам очень любит свое дело, сам ездит, сам говорит: мама, поехали, еще давай кружок. Польза большая, конечно, спортом нужно заниматься, это и здоровье, и мышцы. У него намного стал корсет крепче. Вот. Ну и выносливость, и дыхание, и болеть стал меньше, потому что и мы и зимой катаемся в снег. По итогам всех заездов в разных категориях и дисциплинах бердчане завоевали 10 призовых мест открытого городского первенства.